У рамках триденного медіафоруму до Львова завітали відомі журналісти та медіаексперти з-за кордону. Зокрема, на факультеті журналістики відбулося два майстер-класи від шведських медійників класа Тура та Крістофера Ларсона. Перший стосувався питання етики в медіа та сучасних трендів у журналістиці. Мне кажется, что процесс разбывания границ, этических границ, он во многом провоцируется развитие новых медиа. И, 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 наверное, сегодня мы можем увидеть даже на uh, сайтах uh, традиционных, устоявшихся СМИ, такие материалы такие моменты, которые вряд ли кто-то будет печатать.

трагическая история во всех отношениях. На тот момент, когда снимок начали распространяться по всем мировым медиа, родители еще не знали, что их дочь была И можно спросить в украинских этических правилах в 2, что журналист должен в телесети украинских журналистов, которые были приняты в 2002 году, во второй главе записано, что журналист должен уважать частную жизнь. Я понимаю, что спросить погибшего человека разрешение публиковать невозможно. Но репортаж, который был написан по названию «Свенский фотограф», он объясняет, что весь мир хотел бы узнать, Ноль журналіст, кадемо в общелі наче когда снімка, кадемоначе критиковать колеги. Він сказав, що це було настолько трагічне событие, що люди мають право знати, что происходит. независимо от того, знала сім'я. Часто журналісти переступають дозволену межу етики. Клас Тур навів приклад з американської преси, коли підвищена увага мас-медіа до певних трагічних випадків була зайвою та шкідливою. Автобус uh, ехал в жилой дом, uh, И на следующий день в ⁇ Гороший брат ⁇ Я маленький брат На следующий день появляется в местной газете публикация о том, что старший брат, который в середине на этом снимке говорит, что я не хочу, чтобы мой брат умер. И, конечно, вы представляете, в каком состоянии находится семья, получив весть о том, что их сын погиб в такой нелепой, причем совершенно, катастрофе. А тут врываются к его дом журналисты, начинают задавать вопросы. Это тоже очень сложная ситуация.